Я влюблен, мне 15, она холодна. Я отверженный к ней не иду на рожденье. Жить мне не в моготу, испеваю до дна не любовь, одиночество и унижение. За дворами сгорает заря на Москве, наблюдает пожар каланча на Сущевке, опускается сумрак, как при волшебстве фонарей зажигаются длинные четки. Во втором самотечном пустынно, туда лишь бродячие псы совершают набеги. И над снегом горит высоко, как звезда, золотое окошко, висящее в небе. Там она, там на тюле ее силуэт, там счастливый соперник ликует за чаем. Я взбешен со всей силы 15 лет, я в отчаянии, но жестоко отчаян. Образ сладостной мести мерещится мне, громкой славой увенчанный в час неурочный, я въезжаю в столицу на белом коне. Предо мной переулок второй самотечный, открываются окна, сияет луна. Я пройду молчаливо и взгляда не кинув, во след ко мне в позднем раскаянии плачет она, и соперник расстроенный чая прокинул. Нет, тогда я не стану врага попирать, ибо мы не злопамятны и горделивы. Лишь одною печалью могу покарать. Будь счастлива, любимая, будьте счастливы.